вот Сергей будет это делать второй раз. Первый раз был тренировочный, объясняли, и сейчас он будет делать уже самостоятельно. Я буду, если только немножко подсказывать со стороны. Так, вот себя. Да. Все, вот так достаточно. Не надо мудрствовать там с узлами особо. Протянул, потом всегда его можно подтянуть. Я еще прямой добавлю, да? Да, прямой добавь для контроля, потому что потом ты все равно перебросишь его, если что, закрепить надо будет, да? Все. А эти вяжи уже ближе к центру. Ну так, наверное, да? Ну да. Это все. Все, теперь смотри, сразу поставь треножки так, чтобы они были за габаритами костра, чтобы знать, куда тебе поставить кресло. Вначале маленькие треножки поставь так, без особого развода, тогда вот они, чтобы где они у тебя будут находиться. Вот теперь смотри, чтобы у тебя было по габаритам костра вот это все. Прикинь палкой, которую ты будешь прокладывать, чтобы ее хватило длины. Не. Вот длинную палку, чтобы тренога. Ага. То есть хватает ее длины? Все. Ну вот, значит, нормально все здесь будет. Ага. Все. Отлично. Да, собираешь просто так его. Или его как-то... Не надо никак, просто собрал, да и все. Да. Сделал? Теперь смотри, перекинь мешок выше, чтобы она через расщелинку прошло вот этой. Да. Не, целиком с веревкой, Сережка. Просто, да, чтобы он вот. И вот зайди теперь с этой стороны и нагрузи его, чтобы ты понял, что эти узлы затянулись. Вот, все. Легло веревочка, все. Вот. Дальше. Вот. Комфорт задней палкой. Вот, все. Отлично. Вот, теперь давай расширяйся. Расширяй избу. Потому что для чего этот модуль нужен? Вот сейчас как раз, чтобы сделать стол, чтобы сделать сушилку, да, для одежды. Смотри, чтобы опора была именно на равносторонний треугольник, да, выравнивая. Угу. Нам нужно, чтобы была независим проход и так далее. То есть на той высоте к палке просто подвязка. Почему? Конструкции должны быть надежными, чтобы они ни при каких там запинаниях или еще что-то, да, не разрушались и оставались. Да, вот так, ага. Здесь штык. Все. То есть это вот балка зафиксирована. Ну почти горизонт, конечно, не совсем. Не, нормально, что больше-то тебе скатывания не будет. Выбирай так, чтобы толстая палка на край, раз такую ты вырубил ее, а эти камнями в разные стороны, да. Не, на другой. Ко мне ближе. Ага. Вот. Стол. Вот маленькие палочки и две веревки. Значит, теперь смотри, вот что, это как, Серега, вот эти вещи ты сейчас вот сделал, проверь, насколько они у тебя закреплены. Ты имеешь в виду усесться на них?
если у тебя оно будет держать, усесть, у тебя та веревочка просто слабенькая, а вот эта должна у тебя четко держать. Но это потом сделаешь эти как его, нагрузи просто вот эту треногу. Нормально она у тебя стоит? Вот эту? Да. На палку, на центр палки надави. Нет, на вот здесь, да. Нормально, все. Вот. Это почва пружинит и так далее. Я сразу ставил нормально. Ну мне же надо докопаться до чего-нибудь, блин. Сережка, не то вяжешь. Увлекся ты этим узлом, который тебе понравился. Ну а что? Какая разница? Да Просто никакая. Сильнее ты стянешь, когда у тебя пойдет за один конец назад. Здесь же нам не нужно посередине-то. Да? Конечно. Ну то есть его сделать просто сначала? Сделай сначала, можешь обычно там восьмерочку завязать. Ой, не восьмерку, это стремя. Да, старайся витки поближе друг к другу, чтобы плотнее стяжка была. Костер не лезь только. Так. И как за рукоятку стол этот туда. Разлет свободно остается, что мало ли что, как он. Да, сдвинуть его туда подальше. Так вот сейчас вот смотри, что у нас и получили. Сдвинь к себе столик, вот, то есть удобная, надежная конструкция, которая никуда не распадается. Подо мной. Да, под тобой-то Подо вообще мной. ты сидишь, этот как король на аманынах. Вот. Теперь, значит, гляди, перегони ее сюда, этот столик. Вот видишь. Ничего. Она выровняет. И в принципе нужно наоборот это все сюда заводить. Чтобы параллельно они как бы были. Да, они должны выходить у тебя в параллель. То есть ты должен сдвинуть их вот сюда вот таким вот образом, чтобы запараллелить всю эту конструкцию, да? Поставил. Вот. То есть почему? Потому что вот, когда, допустим, это все сюда выходит, вот здесь у нас бревно, да? То есть вот подобный же столик можно сделать, допустим, вот здесь. Если подобная вещь, но это вот он сейчас не войдет, палки у нас длинные, только костер здесь. Это сидушка, фактически вот та сидушка, на которую можно сесть. То есть вот, допустим, если мне нужно, и правильно балки расположены, то есть вот, я на ней сижу. Гораздо удобнее по такому вот принципу, две длинные балки мы поставили. Можно сделать вторую треногу здесь, как я говорю. Ну, да. Можно оставить вот такую сидушку, которая будет гоняться. Помимо всего прочего, вот сейчас вот мы вот это вот сделали, вот такую штуковину, да? Вот, я даже сюда перекину, чуть-чуть подальше. Вот. И вот сюда вешать вещи на просушку. Вот как спальник, допустим, чтобы он был высоко, искры на него, чтобы не попадали. И здесь будет вещь для просушки какая-то. Это вот как бы, да? Понятно. Ну и плюс к тому, что как такая сидулка. Это один из вариантов даже на этом модуле. Еще раз говорю, не над горящим костром. А именно уже когда это все, дыма нет, все, вы засыпали и опустили его пониже. Уже здесь, если все сделано у нас верно, а я надеюсь, что ты постарался и сделал все верно. Ну, я старался. Да. Вот. Конструкция жесткая. Греем простопить. Попец греется. Зашибись. Жизнь удалась. А вот теперь можно, да, и как бы... Да, вот хорошо. Ты в шахматы хотел поиграть? Да, конечно. Ну я так и понял, потому что шахматы... Е2, Е4. Далеко тянуться. Далеко тянуться. Вот. И вот на подобных помостах уже можно укладываться на ночевку. Ну вот сейчас вот тебе греет реально? Конечно. Да, сильно греет? Ну, нормально. Это... Ой, уже что-то уже стало уже хорошо. Вот. Поэтому вылазить надо. Да. С горячим костром в шахматы Не не поиграешь. поиграешь. Да. Поэтому... Ну, так. Вот. Не, ну это, да, вот это я просто такой здоровый, то есть многовесящий. Ну. Здоровый, а многовесящий. А так, в принципе, кто по комплекции меньше, тут и пиломатериал Потоньше, конечно. Вот. Это, видишь, мы уже делаем из расчета на то, что этот как вот, два человека, вот, и я же тоже не дюймовочка нифига. Как я, то Вот. Нет, так я же тоже не дюймовочка, что поэтому если мы вдвоем даже используем данную конструкцию какую-то, она должна быть надежной. Вот это показали, да, один из модулей
Почему я говорю, что модуль? Потому что его можно расширять по-разному. То есть здесь мы сделали столик, здесь добавили еще что-то. Для сушки понаделали всего. Кому нужен котелок, вот на палочке повесили вот здесь котелочек, он будет висеть у вас над таким костром. Лучше ставить на угли. Вот, но лучше ставить на угли, да, поэтому гораздо быстрее все кипит, готовится. Просто нужно научиться здесь, находиться здесь. Вот такая вот схема. Так. Прикольненько. Прикольненько. Да? А? Подушку еще надо. Душку надо еще, да. Слушай, а зачем я тогда делал, себе сиденье? Надо было лежание делать. Лежание надо было. Я же тебе потому говорю, что можно же воспользоваться чем угодно. Веселье. Ну что там кума по поводу посидеть говорила? Полежать. Вот, я говорю, хорошо, когда все можно делать лежа. Сейчас покажу еще кусок. А вот именно, когда вот мы делаем ориентированные костры, ну, где бревна расположены по принципу ноги в одну сторону, но только из более тонких бревнышек очень большое количество угля, невысокое пламя и сильный жар идет. И, значит, вот сейчас ходим, вставки такие, здесь уже жар очень хороший, поэтому можно вывешивать на эти балки и не бояться, что они будут прогорать. Только повесить и на ту сторону, где этот как искры, чтобы сюда не летело. Вот, перевесь туда. Потому что от него жар идет и туда, а здесь, чтобы не было искрывания. На такой высоте эти бревна гореть не будут. Они, ну, сами видите, то есть пламя здесь нет. Да, они будут нагреваться и так далее. И вот у меня большие вставки, да, вот эти идут, они которые сапоги Хаски, у них вот очень большая вставка идет. Вот и все. На высоте пламя не достает, уходит в сторону. Если где-то чуть передвинули и сушитесь. Еще раз говорю, можно натягивать тенты. Ну, не знаю, наверное, не буду показывать. Что ты не будешь? Да, этот как он. Хотел тент показать, как натянуть на треноге. Вот, наверное, может, завтра сделаем. Вот, еще один из способов использования треног. Если нет задней палки, получается только связанная двунога. Как лесенка, приложили сюда и залезли на ту высоту. Иногда бывает нужно натянуть тенты очень высоко. Либо делать какие-то лабазы, либо перебросить балку или веревку на очень большой высоте. Но это от цели и задач зависит. Узлы здесь мы вяжем в обхват. Я вяжу удава питона, там крестовой узел. То есть в зависимости от длины веревок и как руки пошли работать. То есть разницы для меня не существует. Поэтому я не заморачиваюсь. Я знаю, что я вяжу надежные узлы, которые меня выдерживают. Вот, и будут вести себя в данных ситуациях очень хорошо. И поэтому нет никакой разницы, какой вы узел вяжете. Да? Ну, из тех, которые вы умеете вязать правильно. Вот. И, значит, если нужно просто тренога вот на открытом месте, что-то делать между двумя этими вещами, мы ее используем как треногу. Поставил, она уже уперлась здесь к дереву, но я создал еще дополнительную опору и сюда, чтобы она никуда не проскальзывала. Можно дополнительную ступенечку сделать. Ступеньки всегда делаем с учетом того, чтобы легко поднималась на них нога, а не тянуться туда, переваливаться. Это не нужно. Все, тренога закреплена, поднялись на ту высоту, какую нам нужна. И спокойненько завязываем веревочку. И не надо стоять на плечах у друга, опасаясь, что сейчас это что-то сорвется, вы грохнетесь туда вниз, человек получит травму и будет всем очень весело.
Все. Прошли, подтянули. Можно еще третья, четвертая ступенька и залезть вообще высоко. Но в одном из видео я показывал, как с помощью карабинщика и палочки на деревьях можно сделать обхват и поднять эту веревку вообще на высоту, даже не делая вот эти лестницы. Но лестницы бывают нужны для чего? Если мы делаем какое-то подвесное сооружение в виде лабаза наверх или какую-то долговременную платформу, то тогда получается так, нам эти лестницы понадобятся для того, чтобы спускаться и подниматься на них. Я могу показать и покажу, скорее всего, в ближайших видео, как делать несколько типов лестниц. Веревочных лестниц, с деревянными ступеньками лестниц, точно так же для каких-то долговременных точек. Но вот это самое простое и быстрое то, что можно сделать. И вот считайте, если вы поднимете, вы опасаетесь диких животных, всякое бывает, человеку свойственно стрематься. Значит, хочу сказать, что взрослые медведи по деревьям не лазят. Вот, значит, поэтому достаточно вам поднять на 4 метра где-то вот и сделать там тот помост. Опять же, я показывал, как делать помосты. Их можно сделать туда, тоже там по этому принципу. Навязать на дереве тот же самый принцип, только вы это будете делать с лестницы. И все. Вы сделаете себе дежурную площадочку какую-то, вот такая лесенка, залезли и все. Сидите там, никто до вас не доберется. Достаточно сделать не полный лежак, а короткую площадку, что если вы, лежа в палатке, почувствовали, что что-то не так, вас что-то испугало, люди всякие бывают, я еще раз говорю, вот залезли, да и сидите там, бдите, блин, вот и пугаете, хлопаете в ладоши, чтобы никто к вам не подошел. Вот и все. Удобные сооружения, опять же, подобные типы сооружений могут использоваться для изготовления лежаков на равнинных участках для 2 человек. Это показывать я не буду, потому что очевидно, вот вы уже видели этот лежак. Нижний плацкарт, верхний плацкарт называется, да, чуть выше, развели ноги пошире. И получается так, что у вас один человек внизу, второй, ну, как нары, и закрытый одним тентом. Все. Если у вас был этот, как его, подогрев от дровяной ямы, то вы под тентом будете, конечно, в большом тепле. Какие приятные ароматы вы будете получать от своего товарища, это уже ваши личные проблемы. Так что, извините, концепция есть концепция. Вот. На основе этого вот можно делать, почему я называю эти вещи модулями расширения. То, что на базе данных конструкций можно сделать очень много всего. Точно так же делается для сушки одежды. Я уже упоминал. Вот сделали 3 яруса, поставили 2-3 ноги. На них жердочки и развесили свою одежду над уже потухающим угольным костром. Жар внутри тента будет очень большой, и вещи будут просушиваться очень быстро. Вот, и при этом за ними не надо будет следить, что они упадут, подгорят там или еще что-то. Вот используйте, пробуйте, вот поймете, насколько это удобно и хорошо. Так, ну что, мы так чаю не попили. Да что ж такое-то? Вот, давай, все, костер делаем, чай пьем.